Моя родина, ивы, река, соловьи. Мать моя здесь похоронена. В детские годы мои. Где тут погост, вы не видели? Сам я найти не могу. Тихо ответили жители. Это на том берегу. Тихо ответили жители. Тихо проехал обоз. Купом церковной обители, яркой травою зарос. Тина теперь и болотина, там, где купаться любил. Тихая моя родина, я ничего не забыл. Для Геннадия же здесь было все просто. «Я уверен, — говорил он, — переберись я в Москву, передача долго бы не просуществовала. А если бы просуществовала, то была бы другая, извращенная, что равносильно смерти». Вот такая борьба за чистоту жанра. «Школа моя деревянная, время придет уезжать. Речка за мною туманная будет бежать и бежать. С каждой избою и тучею, с громом готовым упасть. Чувствую самую жгучую, самую смертную связь. Тихая моя родина.